ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Hello. Я хочу также эти головы крошить людишкам просто, Ираэл. Где остались? Все, сосать. Там, сейчас будет топор, сейчас будет самое топовое, сейчас будет самый топовый контент. Там сейчас будет топор, это просто разнос лиц и зубов. Блять. Да, у меня бешенство от этого самого уровня. Блять! Интересное приложение, не хотите пойти нахуй? Да ты... Блядота черная. Идите нахер. Не проходила! Что происходит? Ультранасилие, да, просто... Здорово! А почему вы выживаете-то? Ту-ду-ду-ду-ту-тун. Ту-ду-ду-ду-ту-тун. Ту-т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 у. Да ты сейчас... Почему у меня не... Автоамериканец. Ку-ку-бомбер. Я тут рассудка лишаюсь. Блядина, уйди. Где топор? Да нет, тусер. Какой глушак? Тут топор, посмотри. Какой глушак, если есть топор? Это же самое трушное, что может быть, кроме там мачете и катаны, может быть. Самая собака. Это просто это. Ну... Здорово. Здорово, бля. Сгинь, мразота. Здорово. Ой, собака. Здорово. Да ты чсаный не... Не трогай меня, блядота. Здорово, Санек. Санек, здорово, Санек. Ага, ядерка была еще, ебаный свет. Как ты выжил, Скотт? Эта игра меня заставляет черных ненавидеть. Просто я стал расистом после нее. Как он выжил? Здорово! Это в игре GTA 5 РП! Фу. Я все не по-настоящему, все я пошутил, пошутил. Так, нужно метнуть ножик еще какой-нибудь. Там метнуть топор будет недостаточно. Эй, Кентяра. Ой, блядь. Где топор мой? Нигде, в пизду топор. Кто меня убил? Инфаркт? Чмо? Ну что я сделал? Ну когда ты бежишь?
Ай, боже, капуста на коленах. На коленях. На ножках. Чиполлино. Санный. Ну-ка, автоамериканец, держись. Удержался. Это реально ультранасилие какое-то. Это просто пиздец начинается какой-то. Где нормальный дровик? Убейся! 80 лет! Это просто, это пиздец, а не уровень. Где топор? Как вы выжили? Бляди. Где моя клюшка? Он неплохой, но самый имбовый, я не знаю. Это хотя бы не 40 минут, как вчера было уровень 40 минут. Блять! Да, окей. Стреляй, да ты стреляй, боже, волчий сыт, травяной мешок. Ай, где этот автогол? Бля. Он с чем? Он с клюшкой, хорошо. Где еще остались? Еще один автоамериканец и еще один стрелок. Охренительно просто. А, это стена? Я думал, там видно через эту тему. Тебе можно проходить, точнее. А ну как оказывается. Что? Сука! Это не игра, это просто, это если я сейчас солью, я реально дропну просто. Последний санный негр меня убил, взял. Это как и называется? Ой, в смысле, ну короче, насрать. Заходи, давай, заходи ко мне! Да, стримера фляга свистит просто. Это уже невозможно играть, это пиздец полный какой-то. Да стреляй, ну балбеса. Балбеса женский род. Найс. Всем насрать, главное, я пострелял сколько раз уже, и всем просто поровну. На выстрелы никто не сбегается, там никакую панику не устраивает, собак не сгоняет, как это обычно бывает. Всем насрать уже, просто. Фляга, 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 фляга! Где оружие еще? Где еще оружие? Если это не успешный ран, я дропаю. Тут еще трое их, охренительно. Давай, автолюб... Ёбаный твой рот. Эта музыка мне в кошмарах будет сниться. Как ты, что? Ну как, если мне в живот начали стрелять из автомата Калашникова, я бы не смог добить моего цветными. А какие они? А мы не цветные. Я извиняюсь, конечно, ну, перед всеми, кого там я обидел, кроме разработчиков этой игры, потому что они заслуживают всех наказаний мира. Ай, блять. Здорово. Еще парочку неудачных попыток,
И я закрою эту игру нахер. Та-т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 а. Та-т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 а. Футбол, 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 футбол. Футбол, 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 блядина, футбол. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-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 
О, господи. Пистолет с глушаком. Это для козлов! Где мой топор? Давайте, давайте. Люди с автоматами. Его ко мне. Вперед. И с песней. Кто меня там заметил? Никто не заметил. Идите нахер. Най закрыл двери. Просто топ. Так. Где мой дробовик? Дайте автомат. Дайте хоть что-нибудь уже, наконец-то. Я вас сам манал. О, наконец-то. А ну же с этими разобраться. Где мой топор? О, он там. Здорово! Ку-ку! Так, ку-ку, я говорю. Скотская рожа. Тебе тоже доброе утро. Доброе утро, мопсы, доброе утро, мопсы, доброе утро! Папай, пай, пай, парай, папай, пай, парарай, рай, папа, папа, парай, папарарапай, та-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 та Черномазый. Осуждаю. Давайте, давайте, стреляйте, стреляйте. Стрельнул. Молодец, послушался. Да! Меня физически тарабанят вот именно. Скоро сгорим. Скоро сгорим. Сука, сука. Странный автоамериканец, я тебя просто, я тебя ненавижу, блядина, странная, блядь. Какой пистолет с глушаком? Не буду я брать, это будет челлендж А4. С глушаком может любой осел. А я что? Любой осел. Ну я и не могу справедливости ради. Я уже никак начал извивать и рогать. Просто меня уже плющит, я умираю. Ну я пройду это говнище, просто я не позволю себе. Ой, мне плохо. Ой-ой-ой-ой. Фу, так. А вот нарезку, в принципе, можно, да. Ну тут надо все, просто тут надо все сохранять, все моменты. Тут нет какого-то одного момента, тут глобально просто пиздец происходит. Я не понимаю, как это можно выдержать. Умри! Так. Теперь осталось несколько больших проблем. В их числе, несомненно, входят автоамериканцы. Окей, от одной проблемы мы избавились. Теперь надо еще осталось 2 автоамериканца. Смешная нарезка автоамериканцев, да. Именно что.
Так, хорошо. Да прибудет со мной сила. Охренеть, ты конечно тайминг, ну ты почти успел, но это было просто... Это чудо, Винсент! Ой-ой-ой-ой-ой. Это чудо, Винсент! What the fuck? Это реально просто чудо, это it's a miracle. What the fuck? Похчамп. Так, теперь остался автоамериканец и несколько обычных американцев. Ну или я не знаю, может быть они тоже авто. Ага, автолюбителя больше нету в природе. Не почувствовал! Русский, я извиняюсь. Сколько это заняло? 47 минут! 47 минут! На один уровень! Ценой рассудка, просто. Мама, мамулечка. Спаси меня! Где ты? Где мама? Мама, инфаркт? Еще чего не хватало.